Мука из крапивы. Дымится. На блендере смололи муку. И употребляем как бад. Как водоросли на вкус. Биологически активная добавочка вот такая вот получилась. Бройлеры-то на крапиве, вон какие вымахивают. Белок. Чистый белок. Сытная такая, вкусная. Везде в салатах, в смузи добавлять. Зимой. Сейчас весенняя пока молодая крапивка заготовлена. Вот она. Засушенная уже. И перемолотая в блендере. Классно. Аромат идет.